песню «Тонкая рябина». Что стоишь, качаясь, тонкая рябина, головой склоняясь до самого тына, головой склоняясь до самого тына. You love and we fall, no matter what they say, no matter 'cause it's you. We take what they stole from us night and day, from all we make new. I sing like a pray and so fly away, so far. Stars in the sky, you and me so high, when we close our eyes. You love and we fall, no matter what they say, no matter 'cause it's you. We did that day. И мы приглашаем для награждения победительницу, обладательницу гран-при конкурса красоты «Мисс Подмосковья» Кременецкую Ирину. И вторая вице-мисс Подмосковья в номинации «Янг» становится Костырева Ирина. Ирина получает ленту, диплом, корону и сертификат на 15 000 рублей для участия в конкурсе красоты «Юная Мисс Россия». Меня зовут Костырева Ирина, мне 14 лет. Я родилась в городе Москве. Я занимаюсь плаванием, увлекаюсь вокалом и очень люблю фотографироваться. Мне нравится быть моделью. Я хочу продолжать развивать в себе все качества модели. Я надеюсь, что у всех всегда будут победы в жизни, каждая из девушек достойна своей короны. Я надеюсь, что у всех девушек не будет никогда и никаких комплексов. Мои родители, мама домохозяйка, у меня простая семья, папа обычный рабочий. Я благодарю своих родителей за то, что они у меня есть, что они меня любят и ценят.